На примере одесской мощных в глазах перевозчиков, что мы имели до ноября 2015 года. С левой, левой части идет ситуация по стоимости да, того, сколько перевозчики платили для отрубления груза. Минимальная сумма от перевозчика это 170 долларов, то есть 170 э, условных единиц не национальной валюты. Сейчас мы имеем некое... Но все услуги, которые оплачиваются, привязаны к национальной блюде. стоимость минимальная сумма услуг 580 гривен. Результат работы одесской команды за менее чем один месяц – это уменьшение расходов перевозчиков в 7 раз, это уменьшение досмотров и цена исключительно на национальной валюте, что позволяет нам на внутреннем рынке фиксировать стоимость и фиксировать контракты национальной денежной единицы. Пожалуйста, следующий. Теперь подход команды нашего кабинета министров. Опять-таки, с левой стороны уже есть существующие тарифы, которые нам забилось с ноября зафиксировать. И тарифы, которые вводятся с 1 января, планируются ввести, но постановление набирает принято постанова Кабина, это постанова 491, которая вступает в законную силу полномочий с 1 января. Что мы видим? Если сейчас стоимость досмотра составляет 490 сканирования без оплаты, то с 1 ноября мы должны будем платить 55 долларов за досмотр, 250 за досмотр с техникой и 500 долларов за досмотр с ручным трудом, сканирование 65 долларов. Это явное, наявное изображение результата работы команды правительства за все время. Это существенное увеличение стоимости услуг. Это лишь точечные примеры было понятно, как происходит э, дорегуляция например, в глазах э, региональной власти Детской области и дорегуляция в глазах нашего Кабмина и правительства в целом. Введение новых тарифов и что самое полезное, когда субъекты работают с э, внутренним рынком, с заказчиками внутреннего рынка, это цена услуги в э, иностранном валюте. Очень тяжело и непонятно, как она формируется, если ты оказываешь услуги на территории государства, почему она фиксируется в, в, в национальном рынке. Есть еще много таких факторов, которые говорят о том, что постановления, в частности, в транспортном направлении, в транспортной сфере принимаются безграмотно, не прорабатываются до конца. Дополнительно хочу сказать, постановление, которое мы все слышали по весовой контроль, и у себя на страничке, это все афишировал ограничивает вес, максимальный вес. Мы все руками и ногами за то, чтобы у нас дороги не развивались. Но как реализовать, никто не контролирует. Тем же постановлением они сделали новое понятие о том, что вводится понятие общее, дороги общего пользования.